Активисты гражданского движения «Витсич» вывесили на пешеходном мосту на почтовой площади в Киеве баннер с надписью «Не заправляйся у оккупанта» с логотипами сетей заправок, принадлежащих россиянам. Акцию провели по окончанию рабочего дня, дабы предостеречь от покупки российского бензина как можно больше водителей. И если верить статистике, задуматься о патриотическом выборе смогут теперь от 8 до 14 тысяч водителей, проезжающих по почтовой в час пик. Мета сьогоднішньої акції закликати українських водіїв не заправлятися в окупанта, тобто не заправлятися на заправках, які належать Росії. Якщо ми заправляємося на російських заправках, ми даємо гроші відповідно росіянам, потім ці гроші йдуть в їхні бюджети, потім на їхню воєнку, і потім вони за наші гроші купують кулі, якими розстрілюють наших солдатів. Ну якось така поведінка по-моєму трошки неадекватна і треба з цим щось робити. Була у нас ще всеукраїнська акція 15-го числа. В кількох містах України пройшло великих. в Киеве, Миколаеве, Херсоне, в Черкасах, если не помиляюся, в Чернигове была, в Житомире была, по бойкоту АЗС. Ну и надалее эта компания, я думаю, тр... еще Я считаю, что это нормально и нечего заправляться у того гада. Ну, мне кажется, что любые такие, даже маленькие меры, они действенны, поскольку раньше люди вообще не задумывались касательно своего выбора потребительского. То есть где заправляться. Раньше заправлялись, наверное, там, где удобнее, там, где по пути, по дороге. А сейчас уже более ответственно к этому относятся. Уже начинают думать, какой бензин русский, какой наш. Вот. И мне кажется, что такое маленькое напоминание, вот, оно действует, потому что вот рядом проезжают машины, они сигналят, и они поддерживают. Ну, мой но купан же тоже хитрый, понимаете? Если мы платим сейчас за литр там 95-го и так далее, от 15 гривень, а он даст 10. Будемо продовжувати далі, Одна черзі на наступного тижня у нас російське кіно. Тобто це досить широка така кампанія, яка власне полягає в тому, щоб викутувати все, що має хоча б якийсь стосунок до Росії. Мета наша, якщо так говорити широко, це звільнення території України, повернення Криму і так далі. Але ну, на сьогодні мені здається, що люди, які вже відмовились від російських товарів, навіть якщо це закінчиться, навряд чи вони будуть їх далі купувати, тому що ну, є речі, які важко пробачити. пожарные продолжают готовиться к возможным проблемам с безопасностью. Сегодня внеплановые учения проходили на объекте с массовым пребыванием людей, а именно в торговом центре «Гулливер». Гипотетический пожар возник в разгар рабочего дня на шестом этаже офисного помещения площадью 30 квадратных метров и быстро распространился на прилегающие территории, как это было в Киевском доме профсоюзов и в Одессе. Правда, в отличие от мест трагедии, тушением Гулливерского учебного пожара и эвакуацией людей, занималось четыре подразделения профессионалов, то есть порядка 40 человек. Что делать и куда бежать, если из ближайшего бутика повалил дым? В нашем сюжете. Инициатива сходила из от Гулливера, поскольку мы понимаем важность пожарной безопасности высотных зданий. И также самое ценное это человеческая жизнь. Это офисная часть, здесь 33 этажа. Каждый этаж полторы тысячи квадратных метров. Вы можете представить, какое здесь количество людей. Предупреждены, в принципе, основное только руководство. Все оперативные не предупреждены. У них есть свой разработанный план мероприятий, их действия в случае Площа пожежі складає ну, за тактичним задумом, складає близько 30 квадратних метрів, існує угроза розповсюдження вогню на інші поверхи та приміщення. Керівники об'єктів повинні правильно діяти. І от щоб вони правильно діяли, у разі виникнення надзвичайної ситуації до прибуття аварійно-рятувальних підрозділів і проводяться такі навчання.